Управление пенсионного фонда заканчивает прием заявлений на предоставление единовременной выплаты из средств материнского капитала. Напоминаем, что подать заявление могут семьи, проживающие на территории России и являющиеся владельцами сертификата на материнский капитал. Сертифицируемый ребенок должен быть рожден или установлен до 31 декабря 2015 года. Заявление принимается в срок до 31 марта 2016 года в Пенсионном фонде или многофункциональном центре предоставления государственных услуг. В заявлении необходимо указать номер СНИЛС, а также серию номер сертификата на материнский капитал. Также при себе необходимо иметь документ удостоверяющий личность и банковскую справку о реквизитах счета на которой единым платежом будут перечислены 20 тысяч рублей или сумма, которая осталась на счете владельца сертификата, если она составляет менее 20 тысяч рублей.